Братья, возмогайте о Господе, и в державе крепости Его облицитеся во вся оружие Божие, яко возмощи вам стади противну поздним дьявольским, яко несть наша брань крови и плоти, но к началам и ко властям, к миродержателям тьмы века сего, духовному злобы поднебесным, сего ради примите вся оружие Божие, да возможете противиться в день люд, и вся содежи стати. Станете вы припоясани чресла вашей истиною, и облегшися в броня правды, и одуше нози во вготование, благовествование мира, над всеми же восприимши щит веры, и нем же возможете вся стрелы лукавого, поражение угасите, и шлем спасения восприимите, и меч духовный, и же есть глагол Божий. Братья, имеешь и первостине оправдание службы святое же людское, скиния посооружена быть первая, в ней же светильники, трапеза, и приложение хлебов, яко же глаголица святая, во второй же завесе скиния глаголевая святая святых, златую имущую кадильницу и ковчег завета, окован суду златом, в нем же ставна злато имущее мату, и жезл Ааронов прозявший, и скрижали завета, превыше же его херувимы славы, осеняющие алтарь, о них же есть ныне глаголоти подробную, сим же тако устроенным в первую воскинию выну хождаху священницы службы совершающие, во вторую же единую влето единархиерей, не без крови, уже приносит за себе и о людских невежестве. Lecture de l'épître du saint apôtre Paul aux Éphésiens. Frères, fortifiez-vous dans le Seigneur et dans la puissance de sa force. Revêtez l'armure de Dieu afin de pouvoir résister aux manœuvres du diable. Car ce n'est pas contre des adversaires de chair et de sang que nous avons à lutter, mais contre les principautés, les puissances, les princes de ce monde des ténèbres, les esprits du mal répandus dans les airs. C'est pour cela qu'il vous faut endosser l'armure de Dieu afin de pouvoir résister aux jours de malheur et tenir ferme après avoir tout surmonté. Tenez donc ferme, ayant pour ceinture la vérité, pour cuirasse la justice, pour chaussure le zèle à propager l'évangile de la paix. Par-dessus tout, prenant le bouclier de la foi, grâce auquel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du mauvais. Prenez enfin le casque du salut et le glaive de l'esprit, c'est-à-dire la parole de Dieu. Frères, la première alliance avait ses lois rituelles et son sanctuaire terrestre. Il constituait en une tente dont la partie antérieure abritait le chandelier et la table des pains d'ablation. C'est ce qu'on appelait le Saint. Derrière le second voile était la partie appelée Saint des Saints, avec l'autel d'or pour l'encens et l'arche d'alliance entièrement couverte d'or, où se trouvait l'urne d'or contenant la manne, le rameau d'Aaron qui avait fleuri et les tables de l'Alliance. Au-dessus de l'arche, il y avait des chérubins de gloire, couvrant de leur ombre le propriétoire
De tout cela, il n'était pas nécessaire pour le moment de parler en détail. Mais selon cette disposition, si dans la première partie les prêtres peuvent entrer en tout temps pour les offices du culte, dans la seconde partie, seul le grand prêtre pénètre une fois l'an, et non sans être muni de sang qui offre pour les manquements du peuple autant que pour les siens. И Духу Твоему, ласкари, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Без лука и не могущего склонитесь от ню, видев же Иисус пригласивиче ей, жено, отпущенная от недуга твоего, и возложи на нее руце. Я воскресе, славяще Бога, отвещав же старейшина собору, негодуя, за не в субботу исцелию, Иисус глаголоше народу, сишедни есть в нея же достой делать их, ява приходяше целитеся, а не в день субботный, отвещавши же ему Господь рече, лицемерие, кожда вас субботу не отвещает ни своего вола или осла от яслей, и верно паяет сию же черь Авраамлю сущу, юже связа сатана, все 8 на 10 лету, не достояши ли разрешитесь ей, от юза сия в день субботный, и сия ему глаголющую, стыдяхуся все противляющиеся ему, и все люди радовахуся у всех славных, бывающих от него. Во время оно Иисус весь некую жена женекаем именем Марфа приотлегло в дом свой, и сестра ей беновицаемая Мария, яже сече бенову Иисуса, услышавши слово Его, Марфа же молвяша в мнозе службе, ставши же рече, Господи, не бежишь ли, яко сестра моя единомя остави служите, Сыва ей да ми поможет, отвещавший Иисус, рече ей, Марфо, Марфо, печешься и молвишь о мнозе, едино же есть на потребу, Мария же благую часть избрал, я же не отымется от нея. Быжик да глаголошусь я, воздвигши некая жена глаз от народа рече ему, блажена чрево носившая тебя, и сосая же и сосал, он же рече тем же в поблажении слышал,